А у «Сумасшедшего сердца» за пределами Америки и за, за пределами ареала, где популярна кантри это, конечно, не очень завидная судьба, потому что ну, для всех это просто какой-то фильм «Странный про человека с гитарой, за который Джефф Бриджес э, получил Оскара. Только за это его и помнят. Но вот э, так иногда бывает, что любимый артист получает э, не за любимые фильмы э, «Оскара», а за что-то другое. Ну и ладно. Э, на самом деле это не совсем справедливо, э, потому что, во-первых, это кино с, что называется, с трогательной историей. Оно было снято за абсолютные какие-то копейки для специализированного кабельного кантри-канала, но оказалось настолько хорошим, что его выпустили в кино, оно сделало большие деньги в прокате, и в итоге вот пришло вместе с Бриджесом на «Оскара». Во-вторых, даже если забыть, в общем, про все эти трогательные подробности, кого они волнуют, это «Два часа» Джеффа Бриджеса. Джефф Бриджес, он как дерево, да, вот как большое, красивое, ветвистое дерево. На него э, можно смотреть э, безостановочно, э, тем более, что он, арка у истории очень простая. Он сначала беспробудно, очень выразительно, страшно, заразительно пьет, а потом также обаятельно пытается из этого состояния выбраться. Кроме того, он поет. И вот это отдельная история, и главная, наверное, радость от этого фильма, что после него Бриджес запел. И причем уже не останавливается, и продолжает петь, и не только в фильме. По-моему, это прекрасно. 10 червня, о пивночи. Мистер Блейк? Блейк, я Джейн Кредук из Санси. Пришла на интервью. Диктофон можно? Так, будь ласка. А ваше справжнє ім'я? Я Бет Блейк. Bunker. Коли я помру, на могилі буде моє ім'я. А поки що я буду бедом. Самі звідки беруться біся? На жаль, життя. Мені п'ятдесят сім років. Я банкрот. Краще сядь і пиши пісні. Ага, продовжуй. Не розумію чому. Але я постійно хочу вибачатися за те, що я не такий, яким міг би бути. Підемо гуляти і шукати проблеми. Ага, великі проблеми. Це наче жити зі змієм. Чудова пісня. Це буде твій найкращий рік із семи останніх. Надто пізно. Ні, це не пізно. Crazy heart and give it one Я дуже радий бути вдома. Шалене серце 10 червня О півночі